Большое Нижнее Суздальское озеро. Ледовая обстановка. Сейчас идет многослойка, то есть 2 слоя льда. Вначале идет вот такой вот небольшой тонкий лед, белый, потенциально опасный. То есть у него толщина у небольшого, кстати, 5 сантиметров. Ага. Потом идет прослойка воды, и здесь толщина вот сколько? Ну, это почти 12 сантиметров, нижний лед. Нижний лед 12 сантиметров. Вот Но это Вячеслав Нуриев. непосредственно вот в этом месте, где нет течения и нет ледников. Мы специально пока что далеко отходить не стали, потому что не уверены в толщине льда. Но это вот так вообще лампа для рыбалки. У меня это сделан маяк для того, чтобы на дроне проще возвращаться было к глубине.